22.18, 4 числа, в дежурную часть отделения милиции Терновского поступил звоночек от диспетчера крибас Водоканала. О а том, что сработала сигнализация во втором подъезде 93 этих дома по улице 20-го Накануне совершались две кражи катушек в соседних домах. В следующий личный состав был подготовлен реагировать по горячим следам, скажем так, мгновенно. С в два в 22.23... Этого же дня вчера выезда на место происшествия с участковыми инспекторами милиции Северновского райотдела был задержан гражданин возле данного же дома, при котором находилась катушка легкового оборудования в рюкзаке, орудие преступления, значит, куда включаются самодельные отмычки для открытия желтого звонка и отвертки и другие предметы. на месте происшествия при выезде уже следователя следственной оперативной группы подтвердила его причастность и крайне совершенно накануне кражем. Это буквально в соседних домах. Это 81-й дом, 14 этажка у нас на руднике Ленина, 87-й дом, где люди остались без работающих литов Если дело направится, я думаю, в суд, то ему, этому человеку, грозит Криминальная ответственность от 3 до 8 лет лишения свободы.